Деньги нужно тратить на самые крутые, самые полезные вещи. Вы хотите сказать, что мы вас обманываем, мы вам продаем, еще что-то. Опять надо понимать. Вот как говорил профессор Преображенский, разруха-то не в туалетах, а разруха в головах. А разруха в головах откуда? От плохой работы внутренних органов. Если у человека сбитая микрофлора, неправильно работает печень, кишечник, сердечный ритм расстроен, у него биохимия крови дурная, о чем идет речь? Человек сумасшедший. Мед и пчелопродукция — это самое высокое по КПД действие, которое можно сделать